Если ехать из Питера в Сартовало на машине, вот классный маршрут на первый день поездки. Сначала мы заехали на форелевую ферму в Приозерском районе, взяли копченую рыбку, сидели в беседке у воды и просто кайфовали от природы. И да, там был биотуалет с самым приятным запахом в моей жизни. Это важная деталь путешествия, я считаю. Потом поехали в долину водопадов, очень спокойное и красивое место. Погуляли по лесу, покормили животных, немного выдохнули после дороги. И еще там есть точка с медом, эколавушка. Очень советую попробовать мед мята хвоя на меду. Я теперь всем про него рассказываю. К вечеру добрались до Сартовала, заселились и просто сидели обсуждали, каким классным получился первый день. Продолжение маршрута будет в следующих рилс.